Вот это жар. Вот это кастрик. Выгорит все. Дима, что-то мы переборщили с этим огнем, я тебе говорю. Смакота. Ой, буде смакота, хлопці. А ну переворачивай, Дмитрий Богданович. Самое оно. Жар шикарный. Вот так. Ну вот и окончательный вариант. Прожарка классная. Все шикарно. Сейчас догревается, дожаривается вторая сторона. И на стол. Немножко макарошек, домашняя аджичка, салатик, капусточка.